Всем привет, ребята, это новый рейс И сегодня у меня важный вылет Я буду лететь на самолете под названием Spirit э, Да, Spirit э, Лететь я буду, значит, э, э, на самолета, во-первых Во-вторых, ведь ты чё? Э, чё? У ну, меня просто чувак забрал мне самолет Окей, мы будем лететь с Greater Glass World какой став. там другой, не помню який Аэропорт Я не помню какой, но да, мы будем идти. Так что Значит мы сюда. сейчас И улетаем Пассажиры у нас уже зашли. Там вон там Значит так Включаем, значит все так, так. О, все полетели ребята все ребята все ребята мы прием прием база прием прием мы в самолете э -м, э -м, взлетаем прием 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 принял принял слетайте взлетайте взлетайте Все, взлет нам разрешили. О, не знаю, выруливать на полосу, не выруливать на полосу. без понятия. Я. без понятия, я без понятия. Ну, рули мы прям хорошеньчно. Прям под видите он быстрее на земле. Но, к сожалению, не дорулили мы до... нашего прекрасного подъемчика так что будем взлетать уставать вот мы уже то есть мы уже взлетели просто наша задача сейчас полететь и долететь до аэропорта да. вот так вот ну, а пока мы с рассказываю это как дела, там, скучивай за мной. Сегодня хотел выложить пораньше видос, но из-за того, что проблемы у нас со светом, чуть-чуть не получилось, чуть-чуть. Буквально чуть-чуть, подумайте. Хотел выложить в час, я выложу в, ну, в четыре, подумайте, в четыре часа выложу ну да, конечно, ну да, ну да. Это, конечно, фигово, но что поделать? Когда и такие проблемы. Там даже два самолета он один взлетает, а другой приземляется. Не знаю, как и что делать. Но я надеюсь, я все-таки приземлюсь. Надеюсь. Да, конечно, ну, конечно, самолетик у меня не великий, но и не маленький. Есть и поменьше. Например, я не помню, яка. Самолет, я забыл, такой винт. Такой винт пассажирский, это самолет. Уф, я забыл, как вин называется, -мо, ребят, простите, я бы сказала, но я забыл. Я забыл, я забыл, я забыл, забыл. Ладно, мы тем временем летим, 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 скоро, скоро посадка. Это, наверное, ну, такой полетик, он прям, прям на прям маленький, да, наверное. Тут я уже заходю на посадку, там уже самолеты разминулись, надеюсь, либо они... Надеюсь, они не врезались в друг друга там. Надеюсь, я. надеюсь, один хотя бы какой нибудь улетел там, я не знаю. Либо что там, что то что-то. Так, все, Расправляем скорость. Закрылкой. Уложение 4. Ну и все, ребята, заходим на посадочку. уважаем пассажиры, пристегните ремни, мы приземляемся. Скорость у нас, конечно, дуже маловелика, но... но мы сейчас ее избавим. Ага, тут самолет, тем временем тот самолет, то есть, то есть не самолет, а истребитель, вин развернулся и полетил он по кругу куда-то. А тот самолет, надеюсь, да, вроде. Вроде бы як приземлился, вин. Ну, вроде бы, вроде бы як приземлился, да, ребята. Тем временем все, мы приземляемся, можно выпускать уже шасси, то что мы уже ось, ось уже полоса взлета посадочная, высота, точнее скорость наша велика. Но ничего не поделать. Тем более тут такая местность, що Там горы. Ты гору должен перелетить. Потом резко, резко, ты прям приземляйся. Ну. Ой-ой-ой, ой ой дерево, дерево. Нормально. Мы ничего не зацепляли. я не только моему главному. На Спирити. Спирит. Спирит, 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 Аспирит, Аспирит. Мы не сможем летать на Спирите, если вы скажете моему главному. Все, ребята, приземляемся. Значит, все, мы приземлились. Коснулись земли. Так, все, вот тут остановлюсь, я там, короче, педида специально машинками не сказал. Ну, так, знаете, я как забираю самолеты, давай западаемся, я, я к моим пассажирам буду лететь, вот такие берем ком комфортные креслица, ну нормально, а ну ка, до движка, до движка хочу пройтись, сейчас до движка пройтись хочу, там движок систый. а не, не получится, ладно поехали. Ой, ой, ой красиво, ну красивый же самолет, Хотя вообще все самолеты красивые. Ну Добрый день. Так, полет вам, мий. Пассажиры, наверное, думают, что это за сумасшедший. А ведь так, закрылка, надо проверить. Закрылки, закрылки, норм. Да, да, закрылки, норм. Все, ребята, всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.